Все ручная работа. Привет, приятного аппетита приятного аппетита. Спасибо, попсик. Я не хочу играть сегодня. А, хорошо, Котик, давай. Хорошо, спасибо, Котик, пока. Да, приятного аппетита и хорошего вечера тебе. Хорошо. Давай. По хорошо, Пока-пока. Я не хочу сегодня играть, пусть. Не, он не боится, он просто не играет. Он уже общается, знаете. Бывает же такое, чтобы я не обижался, он меня принял. Типа, что он сказал, что не хочу играть. Ой, блядь, нечаянно опять. Привет, нашут. Привет, сам Джон, привет. как дела? — Порядок, ты как? — Тоже. — Сегодня после спектакля? Угу. — Как погода? Снежочек есть у вас? — Не, у нас холодно. — Просто холодно, холодно да? — Холодно, но снега нет. Была такая, знаешь, как заморозки, потом уже вроде как… — О, -о, О, так же самое и у нас. Добрый вечер, Каролина. Так же само-сам, как и у нас. Но, но ну, он, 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 он но сегодня, слава, сегодня, слава богу, этот э, ветра не вот не было. Не вот когда не не вот нет ветра, нормально. Не когда ветер, не нет, ветер, нормально, когда ветер, это пиздец. Трое детей. Ну, Катюш, а это я знаю. Уля в лоб. спокойной ночи. Самвел, Но я тебе хочу сказать, что у нас час разница езды там 77 километров, ну 80, пускай будет. Ну у нас теплее, наверное. Ну у нас Есть? теплее, да. У нас теплее. Потому что и в том году у вас по всему городу был снег, а у нас вообще Индии не было. Вообще тупо вообще Индии не было снега. 10 декабря, днюха, 13 лет. А будет. Четыре розы. Мне сплетни не пишите, ребята. Надюшка, спасибо. Что кушаешь? Манго. Юля, спасибо. Люся, спасибо. Я всегда я принимаю на... таблетки, нет, ребята. Таблетки для связок. У кого проблемы с связками, нагрузка. АТФ я беру рассасывать. АТФ. Я не знаю, что такое АТФ. Что оно такое. Но это очень хорошее. Это для тонуса связок для тонуса тонуш... мышц вот этой лодки. О... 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 Приятного, Каролина. <мес> Это что, кот был? Да. Что <мес> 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 понять обсуждаешь, Любовь? Что понять обсуждаешь? А ну скажи. Надюшенька, спасибо, красотка. Что такое обсуждаешь? Зачем? У меня АТФ я не пил для того, что это я только первый раз сегодня взял за все время. За последнее время, первый раз. Я не брал никогда. Да не него... У меня, кстати, есть адреналин. Завтра придется адреналин делать себе. Нихуя себе. Угу. Олежка, спасибо. Зачем тебе адреналин? Но это для связок, потому что, ну, чтобы активизировать тонус, потому что нагрузка большая на голос. И угу. когда ну, не успеваешь восстановиться. Понял. Понял. А ты я, Это сегодня подарили? Да. Ебать, белую розу, нихуя себе, Спасибо. И вот еще. Ну, это такие. Девочка, говорит, из Дубаев приехали специально на спектакль. Mm -hmm. Откуда? из Дубая. через Дубаев, как. Из Дубая. Нихуя ну, себе! Я тоже такие хочу! Бля, Каролина, и я себе, бля, такие хочу! Охуенная. С Дубайской области пишет. Вот так я сорочно стоял не Еще лимфомиазот надо пить обязательно. Лимфомиазот снимает отек лимфомиазот. Еще есть, кстати, Аня давала классную. Илья, щелкни, пожалуйста. Юль, щелкни их сразу. Ребятки, да, у нас есть перчатка? Или три лайка нажмите? Ребята, сегодня сорочинский ярмарок был, завтра при закупке. Спасибо, Анна. Короче, блядь, я что хочу сказать. Вот эти манго, которые продаются у нас с сельпой, это такая хуйня. Они никакие, да? Ёбаная морковка. Они же их снимают сырыми, вот это они, блядь, потом доходят. Готовят, Здесь потом. чистой воды морковка, блядь. Спасибо, каждому от души спасибо. Бля, ну чуть-чуть проебали. Люди мои дорогие, а ну давайте подразводимся. Я только увидел, блядь, семь винчиков. Давай еще один разочек со мной. Давай. Лимфомет хорошая штука. Начинает отечность. Сейчас завтра тяжелый день такой. А послезавтра кистровая с утра спектакля. Слушай. Просто надо покупать королевский манго. Да не знаю, ну вот мне Аня высылала вкусный манго. Но он должен быть. Мне в Таиланде нравится тайский манго. Вот да, есть да, египетский это... манго. Димон, это манго, но он, сука, блядь, ебаная морковка. Вот есть египетские манго, такие, знаете, как зеленые с красощуки. Вот, это а вот есть... такое было, понял? Я не очень. А есть такие тайские, вот эти вот в Таиланде, которые вот, такие, знаешь, они желтые, какие-то. Вот они очень вкусные. А у нас не продаются самой такие. Уже... У нас есть ресельпово здесь. Ну, блядь, надо как-то попробовать тайскую, потому что вот это, это хуйня полная. Вообще хуйня. На секундочку почувствовал себя лохом, блядь. Отдать столько денег, блядь, за кусочек морковки, блядь. развели, блядь. Желтые медовые, да, очень вкусно. Вообще в Таиланде они такие дешевые. <coughs> Копейки стоят. Привет, привет, только. Каждый нажмите по экрану. Каждый нажмите. А сколько манга у вас? 200 с чем-то гривен. 280 или 270. Ребята, нажмите три лайка. Я не помню, Алексей, честно. Так, двое духов надо, чтобы пройти. Двое духов. Двое духов. Нам надо семенчиков постараться. Он, блядь, гусь уже, блядь, все лежит. Надя, спасибо. Правильно лежит. Спасибо, Надюшка. Ребята, 40 секунд. Ждем 40... их стрик. 40. 40 очков, ребята. <звук> А что ты рычишь там? А, это, блядь, у тебя опять отдалекивается. Уставший волос. Да. А да, да, кстати, знаешь, что? Это массаж связок делает, так? Димончик. Он связки вот так репят, это массаж. Это очень хорошо перед пением, когда вот уставший волос, так расслабляешься. Угу. Вот этот скрип, такой хрип, это связки. Ребятки, x3 у нас 45 секунд. Х3, люди мои дорогие. Играем командой. Стараемся. Стараемся выиграть. Только вместе командой на x3. Да, Ребятки, у нас x3, ребята, 35 секунд. Нужен, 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 нужен. Спасибо, Людмила, спасибо большое. Алексей, спасибо. Нужен, нужен, нужен. Димончик. Да. От души, братан. Ебать. Спасибо, Дима. Спасибо. спасибо, братуха. Спасибо, Катюня, спасибо огромное, Димон. Огромное тебе спасибо, братуха. Димон, титульный спасибо. сразу. Сюда нахуй. Красавчик, братуха, спасибо. Спасибо, милый, большое. Боже, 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 Боже. Mm -hmm. Все, понял. Не он, он потом я, я с утра его позанимаюсь помычу, и, знаете, там, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть раскачали. Мне главное завтра вот это спеть, оркестровать мне, это не спектакль, там можно без голоса ее пройти. А потом у меня есть отдых до третьего числа. Вот это да. Тяжело, вас что голосом работать постоянно? Это тяжелый что ж батлы, поднимаешь, орешь. Да, понятное дело. Все одним голосом. Если бы можно было, блядь, инструмент, как вот люди играют на пианино, убрал нахуй, закрыл все пианино и пошел у себя бухать. Ну ты еще не забываешь, что постоянно столько разговаривать, это что же влияет? Ну, я говорю, да, батлы помимо вот эти. Мозг, помимо эмоций, криков, вот этого всего, еще Плюс и поешь. Нервы, которые, нервы, которые отражаются сюда. Голос. конечно. Ну, ничего. Естественно. У меня в том месяце вообще 8 спектаклей было. В этом три. Это вот такое, блядь. Ну, смешно со стороны. Да, так выглядит. Ну да, это такая гимнастика. Ладно, что, давай, дорогой. Тебя, хорошо. Давай, хорошо труда это так надо делать Ага, это прибег, это Задурено. Задурено, глянь лента. Извини, иди сюда. Извини, у них. Срать хочешь? Иди, я там полбирал. Иди, там чистенько. Бежи, бежи. Леопарда. Что за леопарда?

мне нравится. раскручивайся, это Серега так кричал. А. Раз... <связи> <связи> Анечка, привет, спасибо. Илава искушение. Вот это нравится, когда вот так крутишься по голове, тебе эти как Так это знаешь, ну, самый любимый момент. Ты делаешь то, что ты хочешь. Yeah? <свист> Это движение последнее. Это я сам придумал. <свист> Должно быть логическое, ребят, сам придумаешь. Тебя ставят костяк, ты думаешь сам больше. зі стола, ну так само ж. Ну як ти, воно, Нормально. А що воно таке, Даже бия на Це Сорочинський ярмарок сьогодні був. был. раз я вже буду <кхем> петь А хрест так, а що видно було, як я хрест випив такий. Мені яблуко таке. Яблоко. яблоко. А, що так хрест попався, викинув потім випив такий. Христом такий зеніха. О, Святослав, сладка парочка. Как ты, бро? Хорошо. Тигр, как ты? Ти? Ой, Кирилл явился. Вот они вдвоем. Сладка парочка. Не як не Не доедут до мене. Видно, что кайфуешь работу. Ну, есть такие спектакли, которые мне нравятся. Сладкая парочка, твикс 69. Только не говори, что скучал. Да не скажу. Было супер, спасибо. Спасибо, спасибо. На речник хочешь глянуть? А что ты такая сюда? А вот та ракета? А где она у тебя? та, что 19 с половиной? У нигде. Ти його імієш в Та що його дивиться? А де вона в тебе Святослав? Хочу глянути. Час чи що? Ну ночі. Лежить хвост маше. Сидить хвостом маше. Копієс ужас. hmm <laughs>